Ремонт теплотраси на фінішній прямій. Попри дводенну затримку, ремонтні роботи на тепломережі по Шевченка вийшли на фінальну стадію. Мы параллельно заказали новые плиты. То есть для того, чтобы, так как это проезжая часть, ответственный участок, ездит общественный транспорт, троллейбусы. Мы просто заказали новые плиты, 2 дня ждали этих плит, и все, мы закроемся. Там 2 раскопки. Одна – это врезка в областную больницу, для того, чтобы в любой момент, при наличии даже своей автономной котельной больницы, мы могли включить централизованное отопление, восстановили сеть и замена на 500-м трубе на Шевченко-Пушкінській. Труби, які довелося міняти, лежать просто під проїжджою частиною, тому транспорту, у тому числі і тролейбусному, доводиться обминати цю ділянку дороги. Тепловики обіцяють відкрити проїзд до кінця дня. Кажуть, попри незручності для водіїв, затягувати з розкопками не варто, аби не було неприємних сюрпризів узимку. Мы давили избыточным давлением от котельной ЖЭКО. У нас произошло 2 порыва на 800-й трубе, мы их ликвидировали, и на 500-ке. То есть мы лишний раз перестраховались, дабы не иметь проблем зимой. Эти трубы уже давно в аварийном состоянии, они уже 2 года должны идти под реконструкцию за деньги Европейского банка. Но в связи с тем, что у нас на протяжении года арестованы счета, и мы сейчас делаем реорганизацию договоров, льготный период увеличиваем, то я думаю, на следующий год эти все трубы мы начнем активно менять. Порядка 14 километров магистральных трасс будет поменено. Додаткових фінансових вливань ремонт не затребував. Обійшлися матеріалами зі складу Теплокомуненерго. Це частина придбаних за 8 мільйонів бюджетних гривень, виділених підприємству цьогоріч. Батальйон важкої техніки на роботи не виганяли. Там большие плиты, это экскаватор Caterpillar для монтажа, кран максимум выгрузить, потому что ничего там такого тяжелого не было. Тяжелая техника применяется тогда, когда ложатся плети труб. Это 2-3 трубы, это 30-40 метров длина дистанции. Тогда да, там применяется техника. Или когда мы работаем в проходных каналах, тогда применяется тяжелая техника. А так стараемся минимальными затратами, автоматическим сварочным агрегатом и людьми. Наталя Павленко, Юрій Грач. Спеціально для програми «У центрі подій» на СТВ.